Здравствуйте, дорогие подписчики и все, кто меня смотрит. Хочу поздравить вас с наступающими новогодними праздниками. Самым светлым праздником, наверное, в каждой семье с наступлением Нового года. Хочу пожелать вам, дорогие мои, в наступающем году как можно больше творческих идей. Хочу пожелать вам еще, чтобы эти идеи все были воплощены в жизнь как можно быстрее. Хочу также, чтобы на вашем жизненном пути встречалось как можно больше интересных людей, как можно больше интересных общений. Всего вам доброго, всего вам хорошего, счастья и здоровья в новом году. Ребята, еще хочется, пользуясь случаем, в канун новогодних праздников, поделиться с вами очередной своей работой. С женой мы сделали к новогодним праздникам вот такой вот чудо-камин. На все про все у нас по времени ушло где-то порядка недели. Себестоимость такого камина нам обошлась порядка 1500. Значит, камин этот сделан из пенопласта, резаного картона, салфеток, клея ПВА, акрилового герметика, с помощью наших рук и с помощью нашего терпения и фантазии. Просто настоятельно рекомендую. Сделайте себе такую вещь. Ощущения сказочные, особенно вечером, когда включаем все иллюминации, и он навеивает такое новогоднее настроение, что просто не пересказать. Просто всем рекомендую. Сейчас я сделаю более детальный видеообзор. Не забывайте ставить лайки и подписываться на мой канал. Всего доброго!